по кризису. Кризис, конечно, есть, так, мы его чувствуем, но, понимаете, мы же пережили 98-й год, так, и там, я уж про раньше, что было до 98-го года, я просто не вспоминаю, когда это был сплошной кризис, да. Пережили 2008 год, переживем и нынешние времена. Я еще раз говорю, что вот то, что случилось на валютном рынке, вот последние там недели, да, я считаю, что это чистой воды спекуляция. Объективно рубль сегодня не может стоить дороже 55 рублей, так, и вот точнее, доллар не может стоить дороже 55, к чему, в принципе, все и пришло вчера уже. Ночные торги там на уровне 54 торгуются. Так? Некоторые вообще есть мнение, что он и 45 может стоить, и ничего в этом страшного нет. Вот просто это была очень крупная спекулятивная атака, а, к сожалению, Центральный банк все сделал правильно, но он сделал это поздно. Вот если бы меры, которые были приняты Центральным банком по повышению ставки рефинансирования, по совещаниям, в результате которых экспортеры российские начали наконец-то валюту продавать на рынке, да, были проведены хотя бы дней на 10 раньше, и вообще ничего не было. Мы бы даже этого особо и не заметили. Но кризис, он в целом есть, он связан с тем, что, еще раз говорю, вот те же западные санкции, они все равно влияют на рынок капитала, и недостаток ликвидности определенный есть. Есть проблемы, связанные вот с падением цен на нефть. Хотя, еще раз говорю, вот в том же 2008 году она падала также, она 120, по-моему, стоила, потом стала стоить $30. Так? Ничего, нормально все было. Вот, поэтому тут вокруг цены на нефть строить там какие-то уж совсем такие апокалипсисные предположения, я считаю, неправильно. Вот если бы нефть, конечно, упала там до 10, там, до 20, это, конечно, да, это уже реально ниже себестоимости ее производства.